Приветствую зрителей и подписчиков канала. Наверняка вы заметили уже при просмотре предыдущих видео, что я люблю, чтобы на столе был порядок. Но вот сейчас такая интересная ситуация получилась с полетом 2616. Есть некоторые загвоздки. И вот сейчас я покажу очень интересную вещь. Поэтому тут мне передвигать в данный момент неудобно. Я в телеграм-канале, не забудьте на него подписаться, уже публиковал вот такую фотографию. Я сейчас специально сделаю паузу и помещу ее крупным планом на экран. Я думаю, что вы внимательно посмотрели, и там были разложены 3 коронных колеса, заводных колеса от механизма с автоподзаводом 2616. Это можно считать фактически обгонной муфтой или храповиком, кто как называет. Теперь я приближу это и покажу более подробно. Вот все 3 варианта. Это тот, который был справа на фотографии. Не очень удобно их брать отсюда. Но ничего не сделаешь. Второй и 3. И вот сейчас мы будем с вами разбираться, в чем дело. Я попробую еще приблизить. Вот так. Не знаю, насколько это будет видно. Свет я сделал на максимум. Значит, смотрите, это все 3 колеса, они в принципе одинаковые. Но вопрос в том, что 2 из них, а это очень редкое сочетание, не работают. Вот этих 2 обгонных муфты. И выяснить очень трудно, потому что когда 2 в наличии, есть у меня еще одна, она уже стоит на механизме, то есть получается 4-я, я ее уже снимать не буду. Вот этот храповик очень интересным образом устроен. Я думаю, что поймать будет непросто фокус. Это его верхняя часть. Я уже показывал. И кто хочет, можете посмотреть видео «Автоподзавод полет 2616». Там это все под микроскопом показано. Есть такие зубцы. Они имеют направленность в одну сторону. Это верхняя часть, как я уже сказал. Здесь, кстати, стоят шайбочки. Вот в этих 2 колесах они есть. Вот в серединке. Они здесь более плотно запрессованы, но я их, естественно, снимаю при промывке. Здесь такой вопрос, давать смазку или нет. Кто-то не дает, и они работают годами. И вот что интересно. Можно проработать десятки лет и не встретить вот этой проблемы. Здесь 2, я не знаю, как их назвать, кулачка таких, можно сказать. Вот смотрите, они такой интересной формы. С одной стороны он скруглен, с другой стороны у него есть коготок. Для чего это надо? Вот давайте мы сейчас перевернем их по-другому и посмотрим, как это работает. Показать работу я, естественно, не могу, потому что это происходит только при движении. Но я покажу идею. Довольно мелкие части, я постараюсь их друг напротив друга поставить. И теперь возьмем вот так. Значит, смотрите, фокусируемся. В чем суть этой обгонной муфты, храповика? В том, чтобы в одном направлении колесо стопорилось, а в другом вращалось свободно. Стопорится оно в том случае, если вот эти зубчики, коготки, как я их называю, заходят, видите, вот прямо в эти вот зубцы, можно сказать, триба. И тогда появляется усилие, и колесо проворачивается дальше. И наоборот, в обратную позицию, когда вот этот элемент переходит, он спокойно дает возможность этим зубцам проскакивать.
Ну, то есть он работает как коромысло, колеблется из одной стороны в другую. Покажу еще раз. То есть он либо вот так вот относительно оси поворачивается, вот здесь ось у него, либо вот так. И в одну сторону он пропускает эти зубья, то есть они начинают скользить, видите, если колесо вертится против часовой стрелки. И наоборот зацепляется, когда колесо вертится по часовой стрелке. Вот здесь возникает вопрос. А, собственно, как так получается, что вот это коромысло меняет свою позицию? За счет чего? А вот я сейчас выведу еще раз на экран эту картинку и попробую показать стрелочкой, за счет чего это происходит. То есть, если бы были тут какие-то пружинки, понятно. Все, вопросов нет. Но пружинок-то здесь нет никаких. Теперь давайте попробуем разобраться, как именно работает вот эта система. Скопируем еще разочек форму вот этого элемента. Вот она, бугорок этот посередине, он присутствует. И немножечко копируем форму. И зубцы. Примерно. Я показываю идею. Чтобы у нас появилась блокировка этой муфты обгонной, колесо вращается, ну вот этот трип, по часовой стрелке, воздействуя на вот эту точку зубцом. И получается блокировка, то есть зубец, коготок заходит в выемку между зубчиками триба. И наоборот, для свободного хода, что получается? Опять эта точка поднимается с помощью зубчика, то есть приподнимается коготок, и колесо имеет свободный ход. Ну, я думаю, идея понятна. То есть, если вы это нарисуете, представите это себе. Некоторые моменты бывает, надо с точки зрения механики обдумать, то станет понятно. Так вот, и теперь мы возвращаемся вот к этим колесам и к этой фотографии. В чем разница? А вот в чем. Что вот эти собачки, коготки, на неисправных колесах заводных, на неисправных муфтах имеют выработку. То есть вот этот зубец практически стерт. Здесь становится гладко. То есть есть здесь вот ось, и расстояние здесь определенное. А на исправном элементе вот этот бугорок присутствует. И здесь расстояние больше. Но я опять же говорю, вот можно работать десятилетиями с этими часами и не встретить ни разу этой неисправности. А у меня попалось сразу два варианта. Один с донора, а другой с механизма, который пришел. Поэтому, надеюсь, такое объяснение было полезно. Кому-то это показалось интересным. Подписывайтесь на канал, подписывайтесь на телеграм-канал. До новых встреч!